Еще раз привет передай. Всем привет, дорогие друзья, это новое видео на самом популярном в этом канале, который называется Конструктор. С нами сегодня Ваня, Серый и я, и мы, собственно говоря, едем куда? Правильно, отвозить патрон к Никите Николаеву, мотогараж 53. Едем отвозить патрон на сварку рамы, переборку вилки, переборку задней прогрессии. Короче, у нас сегодня видос про патрон. Короче, все, поехали, мужики. Короче, дорогие друзья, мы находимся в гараже у Никиты Николаева. Мы ему взяли подгон. Короче, он любит кока-колу. Знаешь, когда мы с Димой за Дельтой приезжали, он кока-колу приносил. Я тоже взял его. Короче, все, пошлите. Короче, мужички, мы отвезли патрон Никите Николаеву. Все с ним хорошо. Сейчас мы переместились в гараж, где стоит прекрасная немецкая чудо-техника, которая нужно доделать. Поэтому мы на ночь в гараже будем здесь пить живое молоко, расчиливаться и делать гольф. Вот так вот. Погнали! Блять, короче, мы сейчас заводим гольф наш прекрасный. У нас начинает что-то как стучать, прям стучать, прям как будто мотор. Ну, походу, что это не мотор, это просто гидрокомпенсаторы стучат. Поэтому в целом делаем дальше. Ну и мы сейчас испугались с Вадимом, это просто такой... Но потом вроде он типа поработал, стал меньше стучать. Бля, короче, хуй знает, посмотрим. Надеюсь, что это не... Блять, никакие там стуки поршневой какой-нибудь. Надеюсь, что это просто гидрокомпенсатор. Все, короче, делаем. Моя подруга. Короче, дорогие друзья, у нас есть молоток и Volkswagen Golf 3. Смотрите, у нас есть точка определенная, вот над этой штукой зеленой. Смотрите. Это все высыпалось от того, что я стучу. Тут типа, ну, прям горсть земли. Просто, блядь. Мы, короче, подумали, что там можно цветы посадить. Ну, в целом, как грядка это использовать. Чтобы, собственно, он ездил, и там росла рассада, там помидоры, огурцы. А с другой стороны посадить какие-нибудь, типа, фрукты. Или кустарники. Смешно. Дорогие друзья, собственно говоря, мы
Я сейчас пытаюсь сделать порог, я опять весь грязный, но в принципе не важно. Я пытаюсь сделать порог с той стороны. Из-под порогников, подпорожников. Вы поняли, короче. Из таких железных штук от Жиги сделать пороги на гольф. Бля. В общем, собственно говоря, у меня все мастики. А это значит, что я покрасил арки мастикой. Сколько времени? Сейчас покажу. 2:47. Собственно говоря, 2:47. Мы в гараже находимся. Мастикой промазываем арки. Вадим шпаклюет. Вот. Да. Сейчас еще я покажу, что я мастикой промазал. Вот она, собственно говоря. И жопа. Собственно говоря. Тоже вся в мастике. Это, если что, прогресс за ближайшие 1,5 часа. Мне так одиноко быть on top. Лишь с тобой готов делить я чар. Мы два homies не разлейся рай. Вместе навсегда, когда волков. Знаю, ты обижен, может я базарил лишь. Мой образ спижен, но тебя, но и твой тоже спижен. Тебя копы ищут. Немножко и смущаюсь я, краснею я. Бегу по тропинке в голове, ля-ля-ля. Вижу тебя, ты моя русская, твоя я. Вернись сюда, бегу по тропинке в голове, ля-ля-ля. Вижу тебя, влюбляюсь немножко и смущаюсь я. Краснею я, бегу по тропинке в голове. В общем, дорогие друзья, время 8 утра, я весь грязный. Иду домой мыться. Умываться, вот это вот все мыть, руки мыть. И, собственно говоря, монтировали этот ролик. Потому что нахуй сон. Нужно работать. Сон придумали дурачки. Ладно, если без шуток, можно смонтировать серию и поспать немножечко. Короче, все, дорогие друзья. На этом это видео заканчивается. Здесь произошло много интересных событий. Всем пока-пока, до новых встреч. Бля, я зашел на свет и понял, что я как будто челка трубочист. Просто. Я извиняюсь, что я видео такой грязный. Я надеюсь, что вы понимаете, что это гаражное движение. Это просто, блин. Короче, я не... Негр. Все. Объектив грязный. Все, теперь точно. Всем пока.